последствия. Вопрос этот не вставал никогда, тем более на программах. Понимаете? Я хочу видеть родственников, я хочу видеть детей, я хочу видеть братьев и сестер, которым это все. Так скажите, хотите говорить о Ляше? Давайте поговорим. Расскажите, какой она была женой. Расскажите, какой она была женой. Она была прекрасной женой, она ухаживала. Послушайте еще раз подругу. Подруга почему? Она выписала и развелась с мужем 90 лет. Что вот как Елена Игнатьева объясняет историю. Внимание. Выяснилось, что была какая-то женщина, которая развела от его сына. Сын недавно умер, и вдруг объявляется внучка. Здрасте, приехали, 40 лет тебя не было, здравствуй, дедушка, дай папу квартиру. Конечно, все вспомнили, что она достаточно богатый человек, что у нее есть и деньги, и квартиры, что там есть что поделить. И нарисовались, значит, внуки, правнуки, и с претензиями на наследство. Ну, вот Людмила Васильевна, она, конечно, она умная женщина, вот, понимаешь, она понимала, видимо, к чему это ведет. Купила ему квартиру, между прочим.